Живи в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготой дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготой дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготой дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих.
На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своим осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно.
плечма своима осенит тя и под крыле его надеешься, оружием обыдет тя истина его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя и под крыле его надеешься, оружием обыдет тя истина его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоя тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя и под крыле его надеешься, оружием обыдет тя истина его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоя тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя и под крыле его надеешься, оружием обыдет тя истина его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоя тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое.
Живи в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи весь заступник Моисии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи весь заступник Моисии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своим осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи весь заступник Моисии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живи в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи весь заступник Моисии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих.
На руках возьмут тя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плещма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плещма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плещма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби. Изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно,
плечма своима осенит тя и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое, не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь и попереши льва и змия, яко на мя упова и избавлю и, покрыю и, яко позна имя мое, воззовет ко мне и услыши его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дни исполни его и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тебя и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши. Яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь и попереши льва и змия. Яко на мя упова и избавлю и, покрыю и, яко позна имя мое. Воззовет ко мне и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его и прославлю его, долготою дни исполни его и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тебя и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши. Яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь и попереши льва и змия. Яко на мя упова и избавлю и, покрыю и, яко позна имя мое. Воззовет ко мне и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его и прославлю его, долготою дни исполни его и явлю ему спасение мое». Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тебя и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши. Яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь и попереши льва и змия. Яко на мя упова и избавлю и, покрыю и, яко позна имя мое. Воззовет ко мне и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его и прославлю его, долготою дни исполни его и явлю ему спасение мое».
живы в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавить тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое. Вышнего положилось и прибежище Твое, не приидет к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое. Вышнего положилось и прибежище Твое, не приидет к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своим осенит тебя, и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое. Вышнего положилось и прибежище Твое, не приидет к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое. Вышнего положилось и прибежище Твое, не приидет к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам своим заповесть о Тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих.
На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своим осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно. Плечма своим осенит тебя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тебя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил иси прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змея. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно.
Плечма своима осенит тя и под крыле его надеешися, оружием обыдет тя истина его, не убоишися от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положил иси прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положил иси прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положил иси прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешися, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положил иси прибежище твое, не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыша его, с ним есть в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполни его, и явлю ему спасение мое.
Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою, на аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия, яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое». Живый в помощи Вышнего в крови Бога Небесного во дворица, речет Господи весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от слове сей мятежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от срящей беса полуденного, падет от страны твоей тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих,
На руках возьмут тя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавить тя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного во дворица. Речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавит тя от сети ловчей, от словесе мятежно. Плечма своима осенит тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тя, да никогда приткнешь о камень ногу твою. На аспида и василиска наступишь, и попереши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю, и покрыю, и яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услыши его, с ним есмь в скорби. Изму его, и прославлю его. Долготою дни исполни его, и явлю ему спасение мое.